Не правда ли симпатичные посуды? Такие кастрюльки, чайники, кружечки с удовольствием купила бы любая хозяйка. Но у всех этих изделий был только один дефект. Их нельзя было увидеть в магазине. И происходило это потому, что ростовскому заводу «Красный металлист», впрочем, как и многим подобным заводам, было выгоднее делать крупные изделия. Ведь план заводам дается в тоннах. Естественно, чем тяжелее изделие, тем легче заводу выполнять план. И завод выполнял план, в основном выпуская вот такие большие баки. Обо всем этом рассказывалось в 86-м номере киножурнала «Фитиль». Прошло несколько лет. И вот мы снова в Ростове на заводе «Красный металлист». Узнаем у директора завода товарища Леснянского, что изменилось на заводе за эти годы. После выступления «Фитиля» Госплан СССР и Госплан РСФСР вот уже третий год планируют отдельно наиболее дефицитные изделия: кружки, кастрюли емкостью до 5,5 литров и чайники. В результате этого выпуск этих изделий на нашем заводе за последние годы резко увеличился. Мелких кастрюль выпускается сейчас вдвое больше, чем раньше. Выпуск кружек увеличился в 5 раз. В 8 с лишним раз увеличился выпуск чайников со свистком. Ну что ж, отлично. Вообще на заводе много приятных перемен. Установлено новое оборудование, расширился ассортимент, а вот эти кастрюльки получили знак качества. Но, к сожалению, этих изделий явно не хватает. И сегодня в этот магазин, честно говоря, посуду завезли по нашей настоятельной просьбе. И досталась она далеко не всем желающим. Да, я была в магазинах, искала эмалированную посуду, но в продаже ее нет. И вообще она редко бывает на прилавках. Хотелось бы знать, от кого это зависит? Это зависит от госплана. Сделав первый шаг, начав планировать заводом мелкую посуду по ассортименту, госплан не сделал второго шага. По-прежнему план заводом по выпуску посуды в целом дается в тоннах. И это дает возможность заводам выпускать подобные баки за счет дефицитной мелкой посуды. Нам всем женщинам, нам бы хотелось, чтобы такая посуда была как можно почаще в магазинах. Товарищи из госплана, прислушайтесь, пожалуйста, к просьбам покупателей. Шеф, пожалуйста. Куда? Теплый стан. Нет. Ну пойми ты, я ведь опаздываю на работу. Ты понимаешь или нет? В теплый стан. Еду в парк. Поедем. Я сейчас. Хорошо стреляет. А они все тут хорошо стреляют. Спортсмены? Какие спортсмены? Это очередники. Тут рядом стоянка такси. Вот и забегают из очереди. По 5 патронов берут, не меньше, а то и 10. Постреляют, злость сорвут, напряжение снимут и обратно ловить такси. Некоторые по нескольку раз забегают. Вы-то стрелять будете? Да нет, я автобуса жду. Всем известно, что мебель покупают в мебельных магазинах. Именно отсюда выходят счастливые обладатели новых шкафов, сервантов, зеркальных трюмо и диванов кровати. Но мебель мало купить, ее надо доставить к себе домой. Как осуществляется доставка мебели населению? Спросил наш корреспондент. При каждом магазине имеется стол заказов. Покупатель оформляет заказ, и купленная мебель доставляется ему прямо на дом, в специально оборудованных машинах. А как быстро? В тот же день, или в крайнем случае на завтра. Скажите, а транспортное бюро отвечает за сохранность мебели? Безусловно. За любую, даже малейшую царапину мы несем ответственность перед покупателем. Как видите, с доставкой мебели нет никаких проблем. Однако
Каждый, кто проходил мимо мебельного магазина, не раз видел этих людей. Это особая фирма. Доставка мебели, так сказать, на частных началах. Фирма, которая никому не подчиняется и ни за что не отвечает. И тем не менее, многие покупатели предпочитают иметь дело именно с ними. Почему? Сказать трудно. Одним не хочется возиться с оформлением заказа, другим жалко расстаться с купленной вещью хотя бы на час, а третий просто так, по привычке. Для того, чтобы вам стало ясно, что из этого может получиться, давайте проведем небольшой эксперимент. Познакомьтесь, это наши артисты. Мы их переодеваем, гримируем и отправляем к мебельному магазину. Теперь дело за клиентом. А вот и он. Вернее, она. Правда, у нее есть кое-какие сомнения, а быстро ли довезут. Говорят, быстро и возьмут недорого. А на чем повезут? На машине. На какой? А вот на этой. Дешево и сердито. Вот и договорились. Интересно, что они вынесут? Шкаф. Трехстворчатый, полированный, 143 рубля. Тяжело и неудобно. Видите, покупательница волнуется. Ай-яй-яй-яй-яй. Приказал долго жить. Полированный, трехстворчатый, с зеркалом. 143 рубля. Теперь женщина в отчаянии. Она кричит и требует свою вещь обратно. А они, конечно, оправдываются. Да, положение безвыходное. К кому же обратиться за помощью? Может, к милиции? Хотя при чем здесь милиция? Она может наказать шофера за левый рейс, но собрать шкаф из этих обломков невозможно даже с помощью милиции. И в магазине ей теперь не помогут. А куда же мне обращаться? Вот куда вам нужно было обращаться. Конечно, этой женщине объяснят, что шла съемка, и разбили не ее шкаф, а другой. Шкаф ей вернут, но только ей. Товарищи покупатели, если вы хотите, чтобы ваши шкафы, диваны и серванты превратились вот в такую груду обломков, пользуйтесь услугами фирмы на частных началах. Я в охране природы работаю. Цветочки, собачки, дамочки пожилые. Как я стал любителем природы-то, охраны? Ну, хочу взять волося, приезжаю в область, сезон, вот разрешение, вон, на 2 лося. Резолюции, товарищи, ну вон. Ну, а мне говорят, этой резолюции, говорят, можешь клопов давить, можешь. Ну, если желаешь на лужайке выпить, говорят, скажи. А насчет лосей иди, говорит, к первому на подпись или вступай в общество инспекторов охраны. Ну, думаю, идти к первому толкаться. Я вступил за полчаса, 3 рубля за книжечку дал, пошел, взял 2 лося. А как же, все правильно, ну все же так. Хочешь лося взять, иди в общество. Охраняй природу, что охраняешь, то и имеешь. Да еще и с друзьями делишься. Лес охраняешь, дрова имеешь. Аптеку охраняешь, вата есть. Возле семей сидишь, яд имеешь. Кооператив хочешь, берись квартиры распределять. За очередью следишь, без очереди берешь. Что охраняешь, то и имеешь. Ничего не охраняешь, ничего не имеешь. А потому и говорят, все на охрану природных богатств. Поэтому я на охране природы имею лося. А вы, граждане судьи, работая в суде, имеете меня.